нахуй. Пиздец. Наверное, медленно пойдем. Ну его нахуй.
Здесь мост какой-то был, да? Да, похоже на то. Читал про это, какой-то чувак мост самодельный построил, блин. Все на работу ходить. А здесь выход далеко из реки? Обратно. Давай обратно. А где еще какие-то реки есть, каналы? Куда можно? Пойдем там направо завернем. Там в заливе вообще нереально. Мы приехали туда, вот разлив, да пиздец.